Добрый день, дорогие друзья. Сегодня последний день лета. Уходит наше золотое лето. А у нас ярмарка. Посмотрим, что тут есть. Поднялись ли цены, наоборот, должны упасть. Что-то тоже такие просветы. Возможно, нет мясных продуктов. А мы хотим сало. Сало, наверное. Нет. Ну и масало

А здесь сливы 35. Черга. Что тут? 50 огирочки. 19-20 баклажаны. 25 помидоры. Ой, сегодня ярмарка до конца поставили до светофора. Пока еще есть у нас свет, светофор горит. Ага. Вынесли их. Типа их нет мясных. Ну, сейчас пойдем проверим, что там есть, чего нет. Что-то продают. Ну, уже проверим что там отдельно так стали. Возможно, запретный товар. Да, здесь уже и мясо, и сало. Вынесли за забор. Яйца 44, 31, 37, 43. Вильный выгул. А вот сальца. Что, кусается? Сало а ты скажешь, стоит? Алена, Алена. Не значит, наверное, и нема. Так что, 200 сказали? 200. 200 сельцев. Фарш 150. Сто восемьдесят восемьдесят двести сто восемьдесят восемьдесят Алены. и Иры Нема Вот уже сто пятьдесят сто восемьдесят так

Як масло. сало, що м'ясо дівчатка зробила. Там таке тоненьке. На ну, час Там 170. мені. дві. Подякуєте. А в ніхто. Я заведу я, я б її не робила. Це в мене на магазин 50 банків закладу. Ой, 140, а сметана 50. Вибирай, пів літра. Тільки дуже гарні, хороші. А, творожок, конечно. 140 килограмм. Масло-то надо срезать. Добавить горненько, кружки. Так, а сейчас по 80 А это что такое подешевле? 180. 180. А это по 180? Нет, по 80. А это отрезайте? Нет. что же Да. Давай сюда. Вот тут только я и берут. <свес> а что за Ну Это такие обрязки. И хлеба дали. <свес> По 80 нормально. Короче, девчата торгуют. Не <свес> кровяное, ничего. Мягкая. Мягкая. Ну, нормально. Сало 80 древья нормально. Этого, ковшу. У нема того, что жарят яйца. Так вот я буду кусочек А, вместо смальца? Да, вместо смальца. Думаю, гривен, 90... Где вы видели сало по 80, 80 гривен. Гривен. А я в те выходные купила. Вообще, еще дешевле. А по 50. А чего вы... Посмотрим, а почем я... сегодня кавунчики. Я в этом. Ага. Это домашний. домашний. наверное. И сожрала да. его за два дня. Хорошо. Mm -hmm. Почем кавунчики? Кавунчики 10 и 15 домашних а, да Вот такие гарбузики. Вот. Гарбузики ага. по 20 за <связь> <связь> Так, 35. Полежанка. Гала 20, модуль 20. Слива 35 и 30. Я ну, так мечтала купить сливу по 20, 20 гривен. Есть 20, по 25. На, на 25. Будем искать, 25. да? На базаре 25. Вчера это абрикосов забегла в 9 часов. Осенние астры. Перес, как я тебе давала, бачишь? Да, а ага. ты помнишь, что-то еще его не поспел уже весь собран да. и лежит в ящиках. Поедешь мне приведу. Помидор полно. Какие цветы? О, нежевые. Ага. Да. А, Малина, огурцы, огурцы 50 страшные малины. Ой, 30. гривень гривен, помидоры. Не хочешь? У меня есть там все помидоры. О, какие большие, 10 гривень Ой, как его донести? ковуны по 10 гривен. Селяне привезли свои продукты. 45, значит, на 45, да? Ну, надо ехать на Троиченский Оптовый. Там, конечно, подешевле можно купить. Добрый. донести надо такие тяжелые. И синих много, и помидор богато, всего полно. Фиалки отцвели, отцвели уже давно хоризонтемы в саду. Мед вот красивый. черные горячаны. Малинка. Сейчас Сто и сто пятьдесят. Сушка. Черга. Можно попробовать. такая вкусная они на сушка по 2350 угу. 23 гривня это 100 грамм сушка а так 230 гривень килограмм что это а что это за цена такая крутая

Если -то покупать, то это, надо, пока... Так, сливы 35. Кизил 60 гривен. Персики 80, виноград 100

55 череп. Кабачок 28. Баклажаны красивые. Я Помидоры, урожай капитальный. Разные. Домашняя продукция. Стопочек я уже набрала все, понасажала своих любимых фиалочек. И редиска есть, и травка любая, наша знакомая, наша знакомая. Медок. И помидоры, и, помидоры да. и перец. Помидоры валом. Да. На огур... огурцы. Огурцы в дефиците. О, картопля. Веник 15. Почем же картопля? По 25. 25 картопелька. Славянка. Славянка. Ой, кавунчики. 13. Кавун 13. Помидоры 25. Персик 50, виноград 50. Угу. И 60, 50. 150, 50. 50. 50. 50. Ага, и все. Помидоры, все помидор. 60-50. 150 гривен килограмм. А вот такие. Да. да. А, ну, а да? Вот еще кавуны. А там кавуны по 13. А здесь

Помидоры 15. А эти 35. Он у ну, не сладкий. Картошка 25. А по 15 есть мелкая. А та по 10. Ну, я скажу так ну мало по 100 виноград бандюэль 15 вот огурчики 60 – 25. – Ні, Картоплі мало, бачиш вже. Так, мало. Звичайно, знаєш, все було в картоплі, а зараз немає. Немає. Да. Що ми дивимося? Да. Що ми Тільки почали їсти, тепер у нас їдуть картоплю. Делаємо вивід після ярмарки. Були б гроші, все можна купити. Дороговато, на ярмарка. Зато сало дешево. Нам всегда настало видео сделать. Короче, всем предлагаю ехать на Троещинский оптовый, но пораньше. Там всегда можно купить подешевле. Стоп, Все, друзья, спасибо, что смотрите. Ставьте лайки. Встретимся в следующем видео. Пока-пока.